Ребят, всем привет! Вторая часть по камину. Значит, нам сегодня нужно будет сделать техническую нишу в камине. Вот. Для этого я приобрел вот такие вот пилки для лобзика. Пилки по дереву. Вот. И нужно будет сделать заднюю стенку камина. Ну, сейчас вот я вам покажу. Значит, убрать все, подготовить, убрать всю электронику, которая находится в камине сейчас на данный момент. Вот. И поехали. Сейчас я вам покажу. Я вам сказал, а сейчас я вам покажу, что сегодня мы будем делать. Значит, ребят, вот смотрите, я уже все убрал, получается, все вот эти уголки, которые вот тут вот стояли, я вам показывал, где крышка была. Все вот это вот перед, все разобрал. Вот, сейчас надо будет снять всю электронику, которая в камине стоит там вот. Вот. Получается, снять вот эту вот декоративную панель с кирпичиками. Вот. Сделать нишу, сейчас я вам покажу. Вот здесь вот будем прорезать, получается, нишу техническую, где будет ставиться контейнер. Все это будет, получается, убираться. Вот. Еще, ребят, такая, получается, хочу спросить вашего совета. Пишите в комментариях. Вот смотрите, по бокам вот здесь вот идет такая вот декоративная лепнина. Я хочу у вас спросить, как вы думаете, убирать мне ее или же оставить? Вот. Потому что я хочу лицевую панель, лицевую панель этого камина обшить вот такой же вот, получается, такими же листами, ну, кирпичиками. Вот. И поэтому, вот не знаю, оставлять мне вот эту вот лепнину или все-таки убрать. А если оставлять, то, значит, ее покрасить, почистить и как-то. Ну, в общем, ребят, пишите в комментариях. Обязательно прислушиваюсь к вашим советам. Вот. Ну что ж, все, давайте приступим. Сейчас будем демонтировать все вот это. Сейчас снимем вот эти вот кирпичики. Все, поехали. В общем, ребят, все, я все снял, все убрал. Значит, снял электронику. Вот так это выглядит все снутри. Кому интересно, покажу. Ну, в принципе, тут ничего такого сложного нету. Вот, сама вот эта система. Получается, сам вот этот вот модуль, да. Вот, также у меня тут идет вот, два динамика. Вот мы видим, да. Ну, вся вот эта вот система. Ладно, уберем мы ее пока. В общем, все, сейчас я это уберу. Я говорю, как только не приспособишься, что только не придумаешь, чтобы вам заснять и чтобы, получается, вот было все понятно и интересно. Значит, что сейчас будем вырезать, получается, техническую нишу, как я уже говорил, чтобы вот этот вот контейнер поместить вот сюда, чтобы он у нас стал, вот, чтобы он углубился туда. Посмотрю, может быть, буду ставить еще выше ножки, но это уже вы увидите в следующей серии. Вот. И вот сюда мы будем делать, получается, стенку камина. Стенку камина будем делать. Значит, так, ну, сейчас показывать не буду, все увидите. Поехали. Так, ребят, ну что, в общем, что сегодня в этой серии было запланировано, то я и сделал. Значит, сделал вот заднюю стенку, поставил, как мы видим, да, вот. Значит, сделал нишу, вот.
Там больно-то с углами заморачиваться не стал, получается. Уголки поставил декоративные. Там все равно видно не будет. Ну, так, поставил, чтобы в глаза не бросалось. Сейчас вот. Вот. Ребят, еще, значит, еще раз напоминаю по поводу вот этой вот лепнины. Извиняюсь. Уже язык заплетается от усталости. По поводу вот этой лепнины, посоветуйте мне, оставлять ее или же убирать и делать все, обклеивать кирпичиком. Вот, не знаю. Ну, вот так вот у нас получилось, значит, сейчас фокусируется что-то у нас с камерой сегодня. Вот. Вот так вот все получилось. Значит, по камину я, наверное, думаю, выйдет где-то 3 или 4 серии. Вот еще у нас 3-я серия. В 3-й серии, наверное, уже будем ставить электронику на камин. В камин, извиняюсь, емкость будем ставить уже, чтобы уже все работало, чтобы уже все было четко. Ну и 4-я, наверное, это будет заключительная, вот, где уже, как говорится, все будет работать, все будет сделано. Ну, в общем, что, ребят, на этом, наверное, все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ребят, у нас все просто, но с душой. Все, всем пока, до новых видео.